привет. Так, короче, в прошлый раз, как я катался, он что-то затроил. Я думаю, это зажатые клапана были. Сейчас попробую посмотреть. Немного я прогрею, выкачу на улицу. Посмотрю зазоры. Попробую что-то с ним сделать. Скрою, короче, смотровое окошко. Проверю зазоры. Если сбитые, выставлю. Если нет, то буду дальше искать причину.
рекомендую.